Только что в МВД закончилось заседание комитета по введению санкций против лиц, поддерживающих терроризм и сепаратизм в Украине. На данном комитете, в котором присутствовал министр внутренних дел Арсен Аваков, министр юстиции Павел Петренко и представители Министерства ведомств принято решение о том, в каком направлении работать комитету по введению персональных санкций против физических и юридических лиц, спонсоров терроризма и сепаратизма. Мы выделили семь групп таких лиц. Это будут должностные лица Автономной Республики Крым, депутаты Верховного Совета Республики Крым, которые содействовали аннексии Крыма, содействовали предательству и передаче Крыма Российской Федерации. Это будут министры так называемых Луганской и Донецкой Народной Республики, и прочие должностные лица, которые назначались в период с начала апреля по сегодняшний день и далее. Это будут украинские и зарубежные журналисты, которые призывали к развязыванию террористической войны, к отделению Украины, к расколу Украины. Это будут также украинские должностные лица, в том числе депутаты местных советов, мэры городов, которые открыто призывали к расколу Украины, которые занимались поддержкой сепаратистских и террористических действий. Всего мы выделили 7 групп, эта информация будет дана дополнительно на сайте министерства. Также работа данной комиссии будет заниматься вопросами санкций против лиц Российской Федерации и других стран, призывающих к войне терроризму и к сепаратизму в Украине. Мы будем обращаться к всему цивилизованному миру с требованием арестовывать активы российских, в чиновников, в том числе министров, в том числе депутатов Государственной Думы, Совета Федерации, которые заявляли о необходимости расчленить Украину, о необходимости вводить сюда войска, как недружественные меры. Мы просим страны цивилизованного мира, как минимум, запретить въезд этих лиц в страны цивилизованного мира. Пусть они отдыхают у себя на Чукотке или за Полярным кругом. Те, кто э, через сепаратістські злочини працювати на території по визнати будемо переконувати Верховну Раду, що необхідно було і на питання. Тому що інше звернутися там. Які стосуються фінансування тероризму і сепаратизму, дійсно можна такі заходи вживати. Є Я так... вас не зображаю, немає так. вже ніяких проблем. Є діючого законодавства. У нас інструментів достатньо. 16 мільярдів гривень Міністерства юстиції і від МВС, і якраз до п'ятниці до 20 для розроблення.